пациенты, которые получают программный гемодиализ, в связи с тем, что почки не работают, у них развивается очень много разных осложнений. Вот два таких основных осложнения, которые требуют медикаментозной коррекции, это анемический синдром и минерально-костные нарушения. Для врача, который наблюдает пациента в диализном центре, самое важное – это назначать поддерживающую терапию, чтобы удерживать параметры пациента в зеленом коридоре, как мы называем. А что такое зеленый коридор? Научное сообщество нефрологов, изучив все осложнения и имея определенный опыт, они написали клинические рекомендации для применения использования в практике врачей диализных и нефрологов. И они определили, что есть параметры, которые необходимо поддерживать для того, чтобы была высокая продолжительность жизни, чтобы не было осложнений у пациентов. И мы называем это зеленый коридор. Вот в соответствии с этими клиническими рекомендациями мы определили нижние и верхние параметры, заложили их в зеленый коридор. И вот, допустим, здесь автоматически вывелся коррекция анемического синдрома. Здесь мы можем посмотреть уровень гемоглобина пациента, уровень железа пациента, ферритин, насыщение трансферина железом, средний объем эритроцитов. И если ниже мы посмотрим, там еще и лекарственные препараты должны быть. Мне сейчас не нужно заходить в электронную историю болезни к этому пациенту, мне не нужно просматривать кучу анализов. Сейчас я вижу, что уровень гемоглобина целевой, тот, который должен быть достигнут и нормальный для всех пациентов, которые рекомендует научное сообщество, он как раз лежит в зеленом коридоре. То есть вот мы можем посмотреть и в какой срок, да? То есть по динамике. Ежегодно, раз в месяц мы берем анализы, в соответствии с клиническими рекомендациями у пациентов, контролируем эти параметры, мы видим, что с апреля месяца уровень гемоглобина достигает целевых значений, и это очень важно. При этом, если, допустим, нам нужно больше получить информации именно по этому пациенту, мы уже переходим в электронную медицинскую карту МК. К сожалению, клинические рекомендации, на основании которых мы обязаны работать, нам говорят, когда нужно назначать лекарственные препараты и когда нужно их отменять. Но клинические рекомендации не говорят, какими дозами мы должны поддерживать эти целевые значения. Как правило, дозу подбирает врач. Мы поняли, что есть определенная математическая закономерность. В поддержании определенного количества доз, для того, чтобы при определенной дозе были определенные параметры анализов, и они были в зеленом коридоре. И информационно-аналитический отдел с помощью нейросетей разработал определенные формулы, и мы даем врачам рекомендации. Врач может согласиться с этой рекомендацией, может быть нет. Но мы говорим, что если у пациента, допустим, гемоглобин 110, пациент нуждается в получении рекомендантных эритропоэтинов, препаратов железа, то программа дает рекомендации доктору, что такое-то количество препарата нужно назначать в неделю, в день диализа. Врач соглашается, не соглашается, это мы отдаем на откуп врача, потому что врач за конечный результат отвечает. Но мы заметили, что нейросети дают очень хорошие рекомендации, и если врач следует этим рекомендациям, то уровень попадания в целевые значения значительно выше, нежели врач сам титрует дозу и пытается подобрать. То есть математика здесь работает очень хорошо. На сегодняшний момент искусственный интеллект, который помогает нашим врачам поддерживать параметры пациентов, получающих гемодиализ, в целевых значениях, мы сейчас отрабатываем на анемическом синдроме, мы уже большой опыт имеем, и начали на минерально-костных нарушениях. Ни один лекарственный препарат, который дается пациенту, он не может быть вот абсолютно безвреден. Да? И зачем давать пациенту лишнюю дозу препарата, да, который может вызвать осложнения, побочные эффекты и так далее. Поэтому задача нейросетей подобрать ту дозу препарата пациенту, которая максимально позволит поддерживать именно его параметры, персонально именно этого пациента, учитывая все факторы, которые могут влиять на это в целевом значении, в зеленом коридоре. Поддержание параметров пациента, параметров анализов пациента в целевых значениях очень важно не только для самого пациента, но и для компании, и, я думаю, для государства, да, которое обеспечивает этого пациента льготными лекарственными препаратами, потому что это снижает стоимость лечения. Поэтому эта программа позволяет лечить пациента за минимальные деньги, но при этом повысить эффективность, качество лечения.